Здравствуйте, ребята! Я рада приветствовать вас на нашем очередном занятии по обучению грамоте. Сегодня на занятии, ребята, нам понадобится тетрадь, красный карандаш и букварь Надежды Сергеевны Жуковой. Итак, ребятки, сегодня мы с вами начинаем путешествовать по необычному, волшебному городу Буквограду. И сегодня мы побываем в гостях у самой первой жительницы этого города – буквы А. А чтобы не заблудиться в незнакомом городе, к нам поспешил на помощь один сказочный герой. Отгадайте, кто это? Кто сегодняшний наш помощник? Всех на свете он добрей, лечит он больных зверей, а однажды бегемота вытащил он из болота. Всем известен, знаменит, это доктор Айболит. Конечно, ребята, молодцы! А ну-ка, покажите все Айболиту свое горлышко. Скажите, какой звук мы при этом произносим? Правильно, звук А. Чтобы его произнести, надо широко открыть рот и включить голос. Повторите. А. Обратите внимание, ребята, как свободно проходит воздух. Рот широко открыт, зубы, язык не мешают вам произносить этот звук. Преграды голосу нет. Такие звуки, ребята, называются гласными. От слова глаз, голос. Звук А гласный. Его можно тянуть, петь, кричать. В русском языке, ребята, очень много слов, в которых есть звук А. И встречается он в середине, в начале и в конце слова. Итак, давайте мы с вами посмотрим на картинки, назовем слова и попробуем определить, где в каждом слове спрятался звук А. Итак, смотрим на первую картинку. Автобус. Автобус. Надеюсь, вы слышите, что звук А первый самый. С него начинается это слово. Посмотрите, ребята, гласные звуки в схемах обозначаются красным цветом. Поэтому, посмотрите, в схеме слова автобус на первом месте появился красный кружок. Это значит звук А. Арбуз. Следующее слово. Арбуз. Слышите, ребята? Звук А тоже в этом слове на самом первом месте. Следующие цветы. Астры. Астры. Надеюсь, вы догадались, что и в этом слове звук А слышится самым первым. Это значит в начале слова. Ну а этот красный цветок – мак. Мак. Слышите, ребята? Здесь звук А спрятался посерединке между других звуков. Рак. Рак. Правильно, и в этом слове звук А посерединке между других звуков, между звуками Р и К. А это парусник. Парусник. Длинное слово, ребята. Но послушайте, где же звук А здесь спрятался? Парусник. В этом слове звук А тоже посерединке. Первый звук мы слышим П, а за ним следует. Он тоже посерединке. Следующая картинка. Кукла. Кукла. В этом слове звук А заканчивает слово. То есть он на последнем месте.
И последняя картинка осталась. Соска. Соска. В этом слове тоже звук А находится на последнем месте, то есть в конце слова. Итак, ребятки, запомните, гласные звуки в схемах обозначаются красным цветом. Вот мы обозначили в схемах слов красным цветом гласный звук А. А сейчас давайте мы с вами поиграем. Запомните слова со звуком А, которые встретятся в стихотворении, которое я вам сейчас прочитаю. Итак, слушаем внимательно. Аист вез из магазина на своей тележке груз. Ананасы, апельсины, абрикосы и арбуз. Поставьте сейчас, ребята, на паузу и попробуйте вспомнить слова со звуком А. Получилось? Проверьте себя. Аист, магазин, ананасы, апельсины, абрикосы, арбуз. Идем дальше, ребята. А сейчас добрый доктор Айболит считает, что нам пора немного отдохнуть. И Аист предлагает пошагать на месте, выпрямив спину и высоко поднимая колени. Итак, ребята, встаньте со своих мест, выпрямите спинки и шагаем на месте, высоко поднимая коленочки. Аист, аист, длинноногий, покажи домой дорогу. Топай правою ногой, топаем правой ножкой. Топай левою ногой, топаем левой ножкой. Опять правою ногой, опять левою ногой. Снова правою ногой, снова левою ногой. И тогда придешь домой. Отдохнули, ребята? Молодцы! А теперь познакомьтесь. Любимая буква доктора Айболита – это буква А. Она обозначает гласный звук А. Звуки, ребята, мы слышим, а буквы мы видим, читаем и пишем. Посмотрите, буква А бывает заглавная. Их здесь много, посмотрите, начиная с буквы в желтой кепке. И маленькая буква А, большая на нее показывает ручкой. Это маленькая буква А. Заглавная большая буква нам нужна, чтобы писать имена людей, клички животных, названия рек, городов, стран, морей. В остальных случаях пишется маленькая буква А. Запомните, буква А – это знак для записи гласного звука А. А давайте попробуем отгадать, на что похожа большая буква А. Посмотрите на нее. Знает Вова, знает Света, что похожа буква А на летящую ракету и на крышу теремка. А сейчас Айболит предлагает нам прочитать его любимую букву А. Давайте сначала мы прочитаем большую и маленькую букву с экранов ваших мониторов, а затем вы откроете букварь и прочитаете эту букву в букваре. Итак, все внимание на экран. Читаем слева направо большие буквы А. Вместе со мной начинаем. А, А, А.
Ниже строчка из маленьких букв А. Читаем их вместе. А, А, А. И еще ниже строчка, где чередуются большие и маленькие буквы А. Читаем слева направо. А, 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 А. Отлично, ребята, молодцы! Попробуем назвать картинки, которые приготовил Айболит. Их названия начинаются со звука и буквы А. Айсберг. Посмотрите, ледяная гора. Альбом. Повторяйте слова за мной. Арка. Аквариум. Акула. Отлично, ребята! Сейчас поставьте на паузу, откройте свой букварь и попробуйте прочитать с букваря строчки букв А. Надеюсь, ребята, у всех у вас получилось отлично. А сейчас мы попробуем с вами написать большую заглавную букву А. Для этого сядьте поудобнее, возьмите правильно в руку красный карандаш. Отступите, ребята, 3 клетки от домашней работы прошлой и 2 клеточки слева. Смотрим внимательно на экран, как правильно писать большую букву А. Начинаем от серединки верхней клетки. Ведем наискосок в левый нижний уголок линию и в правый нижний уголок. И соединяем их пояском. Попробуйте написать целую строчку заглавной буквы А. 1, 2, 3. Отступив, ребята, от этой буквы А вниз 3 клетки, выполните домашнее задание. Пропишите еще 2 строчки заглавной буквы А. Будьте внимательны. Расстояние между строчками 1 клетка. Так, ребята, наше занятие подошло к концу. Запомните, пожалуйста, буква – это знак для записи звука. Буквы мы видим, читаем, пишем, а звуки мы слышим и произносим. Звук А гласный. Буква А – это знак для записи гласного звука А. Перед вами домашнее задание. Я думаю, справитесь вы с ним без труда. Я желаю вам удачи. До следующей встречи.